тормозит. Скоро весна. Ну что, скоро растает снег. Стоит сказать, что в этом году в Москве была очень снежная зима. Не столь продолжительная, конечно, но, однако, сугробы везде там. Да. Ну, по сравнению с другими годами, очень снежно. По-моему, еще неделю назад тут все растаяло, дождь прошел. Ну, а когда вот в январе снег был, снегопад. Вот. Поэтому... Это зима один месяц от силы, Москва. А второе время осень и лето один месяц. Да. Говорят, в Сочи даже снег, да, есть. И здесь также скоро. В Москве выпал снег. О, праздник. Ну ладно. Мы вообще не привыкшие к снегу. Так, кстати, сегодня солнце светило. Где оно? Оно уже село. Блин. Спать. Это что, 4 часа вечера? Уже ну, все вечером. Оно за домами, видишь, там еще где-то есть. Ну сегодня, кстати, хорошая погода.